Привет, ребята! Сегодня мы с вами отправимся в путешествие не по морям, океанам, не по горам и лесам, и даже не в 30-е государство. Мы отправимся в путешествие по книге нашего земляка Виктора Петровича Астафьева «Конь с розовой гривой». А начнем мы рассказ «Стриженок Скрип». Стриженок Скрип. Стриженок вылупился из яичка в темной норке и удивленно пискнул. Ничего не было видно. Лишь далеко-далеко тускло мерцало пятнышко света. Стриженок испугался этого света, плотнее приник к теплой и мягкой маме стрижихе. Она прижала его крылышком к себе. Он задремал, укрывшись под крылом. Где-то шел дождь, падали одна за другой капли. И стриженку казалось, что эта мама-стрижиха стучит клювом по скорлупе яйца. Она также стучала перед тем, как выпустить его наружу. Стриженок проснулся от того, что ему стало холодно. Он пошевелился и услышал, как вокруг него завозились и запищали голенькие стрижата, которые мама-стрижиха тоже выклевала из яиц. А самой мамы не было. «Скрип!» — позвал ее стриженок. «Скрип, скрип, скрип!» — повторил за ними братья и сестры. Видно, всем понравилось, что они научились звать маму, и они громче и дружнее запищали. «Скрип, скрип, скрип!» И тут далекое пятнышко света потухло. Стрижата притихли. Скрип послышалось издалека. Так, это же мама прилетела, догадались стрижата и запищали веселее. Мама принесла в пылью капельку дождя и отдала ее Скрипу, первому стриженку. Какая это была вкусная капля! Стриженок Скрип проглотил ее и пожалел, что капля такая маленькая. «Скрип», — сказал он, — «еще, мол, хочу». А что дальше случилось со стриженком, вы узнаете, когда прочитаете рассказ Виктора Петровича Астафьева «Стриженок Скрип».